Всем привет, с вами снова я, Никита, вы на канале Никита Кит. И сегодня, как вы видите, я нахожусь в частном доме. И сегодня я собираюсь попробовать обустроить этот дом с помощью одного популярного мода на мебель, в котором добавляется очень детализированная мебель. Давайте начнем с коридора. Я хочу выпустить 2 части, а возможно даже много частей. Я буду ремонтировать разные здания, разные постройки, магазины и так далее. Их декорировать с помощью этого мода. А сейчас давайте расставим освещение, ведь в доме должно быть светло. Вот так. Вот таким простым образом мы украшаем этот домик. Ну, это не украшение, а больше так, освещение. Мы должны... Давайте продолжим декорирование. Для начала давайте поставим вот такие часы. Все должны знать время, когда примерно что происходит, когда пришли и так далее. Также сейчас, подождите, мне нужно найти это. Вот, отличная подставка для зонтиков. Сюда можно поставить вот такие журнальчики интересные. И где это тут было? И мне нужно найти. Так. Вот она, вешалка. Вот. Потом сюда подставку для зонтов. Поставим сюда 2 кресла. Почему 2? Потому что кто-то тут переодевается, и чтобы удобнее было переодеваться, тут будет стоять 2 кресла. Также сюда можно что-нибудь поставить интересное. Вот, например, какое-нибудь растение, может быть. Хотя нет, тут оно не больно смотрится. Можно добавить сюда какую-нибудь еду, чтобы гости, пока переодевались, могли взять что-нибудь поесть. Ну, давайте продолжим. Также мы поставим сейчас сюда такой шкафчик. Сюда можно складывать одежду. Сюда мы поставим точно такой же шкафчик. Нет, мы сюда поставим что-нибудь другое, например, зеркало, чтобы можно было посмотреть, как идет ли одежда. Это будет такая еще и гардеробная. Все также нужно повесить, не забыть шторы вот так. Без шторы никуда. Все-таки нужно закрываться иногда. Так. Также можно повторить такую же конструкцию и сделать вот такой интересный столик. Сюда также поставить вазу с фруктами. И вот так получается у нас красивый современный домик. Так, давайте следующую комнату. И следующая комната это, по-моему, зал. Для начала мы тут начнем с дивана. Тут большой диван довольно будет. Вот такой. Также мы сюда добавим небольшой телевизор. Ну как небольшой, большоватый телевизор. Вот такой телевизор. Тут можно почитать разные интересные книжки. Это не книжки, это сюда вставлять и можно играть отсюда вот джойстиком. Также повесим сюда часы, чтобы знать точное время. Темновато у нас получается больно зал, поэтому нужно добавить сюда немного освещения. Где-то что-то я не могу найти. Вот. Поставим сюда такие же светильники интересные. Даже можно диван этот прямо к стене поставить, чтобы было
не было пустого пространства. Вот так. Смотрится уже красиво, но вот все равно не хватает. Например, зелени. Также зелень мы добавим еще в той комнате. За растениями хоть и надо ухаживать, но все равно они добавляют уюта. Дальше мы сюда что-нибудь добавим сейчас. Можно сюда добавить книжные полки, чтобы можно было почитать книжки. Сюда мы добавим кресло. Представь, можно посидеть, почитать книги, например, разные. Тут также есть разные предметы. Сейчас мы найдем. Тут есть один прекрасный журнал, который... Не журнал, а... По-моему, это... А, нет, это раскраска. Это вот. Комиксы. Тут будут лежать комиксы. Можно почитать их и так далее. Так. По-моему, зал окончен, только тут не хватает чего-то белого. Например, белого ковра. Поставим его таким красивым черным ковром. Идеально. Квадраты — это очень современно. Давайте пойдем в следующую комнату. Я хочу сделать вот эта комната. Это будет у нас такая небольшая ванная. Давайте возьмем такой старый, хотя нет, старый не нужно. Мы возьмем самый современный унитаз и возьмем вот такой интересный умывальник. Хотя нет, он какой-то необычный, поэтому мы сделаем вот такой. Обычная раковина самым. Также не забываем про туалетную бумагу, про вантус. Так, дальше добавляем... Ой, я не туда, видимо, неправильно поставил ванную, что ли. Вот так, по-моему. Да, вот так. Дальше мы сюда добавим небольшой кран. Нет, этот кран не отсюда. Давайте добавим сюда душ. Что-то он не работает, ну ладно. И сюда добавим вот такой кран. По-моему, все нормально. Осталось только небольшое полотенце, чем вытираться. И чего-то тут темновато. Сейчас мы добавим сюда какое-нибудь освещение. В этом моде, правда, мало освещения, которое можно на стену прикрепить. Может, вот это подойдет. А нет, это слишком высокое. Так. Видимо, вантус придется положить куда-нибудь в другом месте. Ой. Например, бумагу мы подвесим сюда. А вантус поставим вот сюда. А вот на это место мы поставим лампу. Все идеально. Теперь тут светло и... Точно, нужно добавить шторы. Ведь, а как теперь будет закрываться, кто будет тут жить? Я же ремонт не кого-то делаю, а именно жителю. Но это, правда, не моя деревня, это очень далекая. Это даже не дом в деревне, это очень просто дом такой, который находится далеко от деревни, но все равно это другая деревня. Это современный дом одного жителя. Он пока что уехал и попросил меня сделать тут ремонт. Тут он сказал, что у него будет кухня, столовая, а здесь его спальня. Понятно, конечно, я не понимаю, зачем ему кухня рядом со спальней, но я, кажется, догадываюсь, зачем. Ну ладно. Давайте сделаем кухню, но сначала нам нужно расставить освещение. Освещение, как, по-моему, в этом моде довольно сложно расставить. Нужно вот здесь освещение, вот здесь. Здесь столовая будет. Здесь столовая и одновременно кухня. А теперь мы займемся чисто кухней.
возьмем вот такие шкафчики интересные. Кухонный кран. Вот это. Ну, и разные принадлежности, ведь все-таки нам очень нужно. Многие вещи нужны. Теперь мы поставим вот это сюда. Вот здесь будет стоять холодильник двойной. Сюда мы поставим печь. На нее вот такую вещь. Так, где, кстати, холодильник? Вот двойной холодильник. Большой. Также мы поверх поставим шкафчики. Здесь мы поставим особый шкафчик. Так. Один из шкафчиков мы заменяем на вот такой шкаф. Теперь мы ставим сюда. Ладно. Какой-нибудь другой кран поставлю. Теперь мы сюда ставим такой кран. И вот так. Вот, правда, тут странно смотрится, но мне кажется, он не отсюда. Вот, кажется, это и отсюда этот кран. Вот нормально. Также можно сюда поставить. Почему эту микроволновую печь нельзя поставить? Давайте поставим сюда разные принадлежности. Ножи, например. Перец и соль. Нет, лучше... Ой. Лучше сюда поставить доску для резания. Также сюда можно поставить гладильную доску. Я, правда, не знаю, жить ли она нужна или нет. Но я думаю, нужна. Всем же нужна для чего-то. Ну, она нужна, чтобы гладить одежду и так далее. Сейчас мы найдем стулья. Я сейчас найду стулья и вот так. И сделаем столовую. Вот так уютно получается. Но чего-то все равно не хватает. Так, по-моему, не хватает растений немного. Можно растений немного добавить. Можно ли добавить растения около холодильника? Вот так. А, кстати, нужно же еще добавить разные кухонные приборы. Ведь как житель тут будет жить, если тут больно ничего нет для еды? Вот. Теперь тут есть у каждого обеденный набор. Это так называется. Теперь мы заходим вот в такое интересное помещение под названием спальня. Житель живет пока что один, но довольно взрослый. Поэтому мы сделаем ему двухспальную кровать. Вот такую кровать. Поставим сюда тумбочки. Хотя он же один живет, получается, ему нужна только небольшая кроватка. Значит, мы поставим вот сюда кровать, сюда тумбочку. И, конечно же, тут остается еще очень много места. И знаете, для чего оно нужно? Конечно, чтобы поставить сюда вот такой стол. Офисный, я сказала офисный стул. Ладно. Сейчас все исправлю. Лучше поставить вот такой стеклянный столик. Сюда офисный стул. Хотя вряд ли этого столика хватит. А если сюда добавить еще один столик... Нет, хотя нет. Тут хватит на довольно большое компьютерное место. Так, используем. Также можно сюда добавить батареи. Ну, куда-нибудь сейчас поставим. Тут житель будет играть в Майнкрафт и... А что-нибудь еще. Огнетушитель мы не будем ставить, потому что у него наверняка он есть. И к тому же потом я уже жителя попросил, чтобы он установил в этот дом сигнализацию пожарную, чтобы если вдруг что-то произойдет, то она сразу сирена была и приехали пожарные, если вдруг тут что-то подожжется. Я установил ему отопление. Ну
вот теперь дом полностью украшен и готов к использованию жителям. Но чего-то тут все равно не хватает, а именно предметов. Я считаю, что тут нужно добавить что-то еще. Ну что только я не знаю. Точно, нужно сделать задний двор. Ведь у него двор какой-то больно скучноватый. Но это мы сделаем уже в следующей серии. А на этом я хочу сказать всем пока. Увидимся в следующей серии. Всем пока. До новых встреч в новом видео. Ой, я, кажется, дверь случайно сломала. Сейчас починю. Всем пока!